на открытии выставки, посвященной столетию Николая Константиновича Байбакова. Замечательного созидателя. Не зря так называется наша выставка. Путь созидателя. Именно его судьба связана с историей своей родины, Советского Союза. И есть пример служения Отечеству. Создавая экспозицию, мы копнули огромный пласт истории, начиная от бакинских промыслов, Балаханов, братьев Нобелей, до современных дней, будней 21 века. Мы столкнулись с тяжестью, с проблемами становления нефтяной промышленности. Мы столкнулись с репрессиями. Мы затронули этап, как вы еще смеялись, кукурузы, когда Хрущев послал деда в Краснодар строить совнархозы. Мы столкнулись с жутким этапом военных лет. Вот. И, конечно, основной период жизни, охватывающий госплан, и последние дни жизни, до последнего дня дед занимался нефтяной промышленностью. Это его действительно была любовь, это была моя бабушка, и второе, это нефтяная промышленность. Вот. И, в общем, это, конечно, получилась большая экспозиция. Охватывает она 2 больших зала. Я думаю, что вам всем очень понравится. А начинал Николай Константинович в Баку на буровых, начинал с самых маленьких должностей, достиг уровня начальника управления, и уже оттуда его сложившимся человеком пригласили работать в Москву. И надо сказать, что его всегда называли и сталинским наркомом, потому что он работал в очень тяжелые времена, работал с таким жестким руководителем, как Иосиф Сталин, и при этом сумел остаться на вершинах власти Советского Союза. Я уже познакомился с ним, когда он в Москве возглавлял общество Россия-Азербайджан. И надо сказать, что при его энергичности, при его авторитете он очень много делал для укрепления взаимоотношений уже суверенного Азербайджана, суверенной России. Ну, с Азербайджаном связано все, потому что дед родился в Баку, на Балаханах, дед жил там, дед начинал свою трудовую карьеру, дед строил набережную в Баку. Все, что связано с городом, и с нефтью, и со становлением нефтяной промышленности, шло, конечно, все из Баку. Поэтому он себя не мыслил без Азербайджана, без родины. Дед всю жизнь очень дружил с Гейдар Алиевичем, и они были действительно настоящие друзья, близкие, не разлей вода. И в тяжести, и когда были какие-то проблемы, и когда были праздники, они всегда были вместе. Даже когда Гейдар Алиевич приехал в Москву волею судьбы, на работу, волею судьбы так получилось, что даже дачи казенные у них были соседние. Естественно, можете себе представить, как они ходили в гости друг к другу. И дети выросли на глазах, и вот мы все вместе как бы дружим. 3 правнука у деда. Старший учится в РГУ нефти и газа имени Губкина на 3-м курсе. Он учится на кафедре разработки нефтяных месторождений у Игоря Тихоновича Мищенко. Вот. А младший только ходит во 2-й класс, ему 8 лет, но тоже хочет быть как старший брат нефтяником.